практики, практики лечения детей и женщин. Результаты лечения продукции компании «Доктор Нона» я собрала с 2009 по 2019 год за 10 лет. Миссия врача кушера гинеколога это появление на свет здорового потомства, радость материнства и увеличение демографии населения Земли. Для реализации этих благородных составляющих жизни человечества необходимо заниматься не только лечением, но и профилактикой заболеваний женской половой сферы, без ущерба для здоровья детей и женщин. И в основе этого лежат далеко не, не только медикаментозные методы. На своей практике я столкнулась с тем, что лечение детей и женщин лекарственными препаратами не всегда дают положительный эффект, часто даже отрицательный эффект, особенно у детей. Поэтому я нашла очень даже эффективную альтернативу медикаментозной терапии. Это продукция компании Lino, компании доктор Нона, и получаю великолепные результаты в лечении и профилактике гинекологических заболеваний и здоровья пациентов. Применение продукции совмещали с лекарственными средствами или применяли отдельно. Доказано эффективное применение без э, сочетания с традиционной в лечении бесплодия, хронических воспалительных заболеваний женских половых органов, заболеваний наружных половых органов, опухолей женской половой сферы и также при лечении бесплодия. Применение препаратов в детской гинекологии. Детский и подростковый возраст чрезвычайно важен, так как он определяет физическое и нравственное состояние женщины в будущем, как будущей матери и жены. Так как я являюсь главным акушер-гинекологом детского-подросткового возраста республики, то мамочки мне доверяют лечение своих девочек продукции компании ⁇ Доктор Нуна ⁇ И я широко использую эту продукцию в лечении детей. Часто У детей часто встречаются такие заболевания, как ольвовегенит и малых половых губ. Это связано с физиологической незрелостью э, эпидермиса нарушенных половых органов детей, а также с частым применением антибиотиков, э, сладостей, сахара. Ну, вы сами знаете, сколько дети сейчас потребляют у нас сахара и газированных напитков. Вот я заметила в Польше ну, вообще нету газированных напитков, это очень, конечно, важно. У нас в России везде, везде на столах присутствуют это газированные напитки, кока-кола, вот, очень много сладостей различных. И это нарушает дисбиоз влагалища детей и также женщин. При этом я применяла на практике эликсир для полости рта, растворы квартета солей, лосьон для тела солярис, крем для рук, молочко для лица. Ну, приведу вам примеры. Следующий. Пациентка 6 месяцев, ну, пеленочный дерматит, диагноз, это аллергодерматоз. Больше ну это я начала с вульвовагинита. Это больше при применении памперсов, применяли солевые ванны, раствор солевых ванн и обработку промежности молочком для лица в течение нескольких дней. И при этом отметили полное э, излечение, очищение кожи от аллергических высыпаний. Пациентка девочка трех лет, и малых половых губ. Принимали местные солевые сидячие ванночки раствором квартета солей и крем для рук вечером в течение 18 дней. Отмечается полное разъединение синыхи. Также я у детей применяю продукцию при лечении фолликулярных кис яичников и нарушений менструальной функции. Вот у меня пример девочка 16 лет. Фолликулярная киста правого яичника размером 40 миллиметров принимала капсулы Ньюсин, Оксин, Лосьон для тела Солярис на низ живота в течение двух недель. И на контрольном музее отсутствие полное лечения кисты фолликулярной. Ее Следующий. Затем еще пример. Девочка 8 лет. Бактериальный вагиноз. Бактериальный вагиноз вызван инфекцией горнорыла. Это также нарушение дисбиоза влагалища в результате различных вот, повреждающих факторов, которые я называла. Результат был только на одном эликсире для полости рта. Проводили промывание нарушенных половых, половых органов эликсиром, и внутрь в течение месяца она принимала эликсир на тащак утром и вечером по столовой ложке. Результат – полное восстановление флоры влагалища и отсутствие в мазочках Дарнарелл. Угу. Затем, значит, пациентка 17 лет, это ну, была с диагнозом острый левосторонний адноксид. Это воспаление, острое воспаление придатков. Принимала антибиотик метронидазол в течение 5 дней. Ну, как бы это в сочетании с медикаментозной терапией. Капсулы оксид, пульмасин, Ульмасин, как сказано, было уже выше, что витамин Е женский, он необходим девочкам. Местный лосьон для тела солярис на низ живота и на тампонах в течение 10 дней. Результат на УЗИ также. Полное излечение мексита в течение месяца у ребенка. Ну, 17 лет, это ребенок и не ребенок, тоже, считается. Да, для мамы, да, да. Затем, значит, хочу вам рассказать про лечение патологии шейки матки. Патология шейки матки у нас в регионе занимает первое место. И нужно проводить профилактику онкологических заболеваний шейки матки, так как он у нас уже ну, помолодело это заболевание. Поэтому я стараюсь широко внедрять все-таки у женщин продукцию компании «Доктор Ноны». И Проводилось лечение тампоном с лосьоном для тела солярис. Да, да, да. Да. Проводилось тампоном для тела солярис, капсула мирафсин, местно на тампоне и внутрь в течение нескольких месяцев. И также местный эликсир для полости рта и раствор квартета в солей. Вот примеры. Ну, такие яркие примеры у меня. Пациентка 37 лет, диагноз эрозия шейки матки. В кабинете шеечной патологии назначено радиоволновое лечение. Но мы решили попробовать компании доктор Нуны. Значит, она применяла рафсин внутрь по 4 капсулы в день и вагинально по одной капсуле на тампоне на ночь в течение трех месяцев. Тампоны с лосьоном для тела солярия в течение трех месяцев. И у нас такой результат, что полностью педализации эрозии не пришлось радиоволновое лечение. И стойкая ремиссия, ну, надеюсь, это будет уже до конца, что эрозия вообще не возобновляется. Пациентка 50 лет, легкоплакешие киматки. Легкоплакешие матки это предраковое заболевание. Ну, как бы эрозия это больше возникает из-за папилломовирусной инфекции, то ликоплакия шейки матки – это предатипические клетки. Мы принимали, применяли рафсин вагинально по одной капсуле два раза в день и внутрь по две капсули два раза в день, два месяца внутрь результат уменьшения очагов при Доктор, вы расскажите не докторам, что не просто капсулу засунуть во влагалище, а проколоть и выжить проколоть. Да, да, я извиняюсь, я не рассказала этот момент. Это, значит, можно... Вот я как бы рекомендовала проколоть капсулу, ввести ее во влагалище или на тампоне, на тампончик выдавить эту капсулу и также тампон во влагалище на ночь. Подробности тоже для женщин нужны. Вот. И результат уменьшения очагов лейкоблоки на 80%. После чего, ну так как 20% остались очаги, мы все-таки провели радиоволновое лечение оставшихся очагов. И дальше она принимает профилактику. Также рафсин внутрь, тампоны с солярисом э, на ночь. Ну раз в неделю, два раза в неделю. Можно следующий? Инфекции, передающиеся половым путем. Это очень актуальная тема. Очень много сейчас вирусных заболеваний. Это вирус простого герпеса, цитомегаловирусная инфекция, которая вызывает выкидыш очень часто, и папилломовирусная инфекция. И такие яркие результаты с гениталь... лечения генитального герпеса э, с использованием дезодоранта в течение недели внутрь на следующий слайд? внутри угу. по 5 капсул в день в течение 20 дней. Отмечена стойкую ремиссию в течение одного года. Следующий пример – это пациентка 26 лет, также с диагнозом генитальный герпес, но здесь применяли продукт, из продукции грязь несколько дней и внутрь капсулы оксин. Еще был такой яркий пример, у меня пациентка 50 лет, диагноз, злокачественное образование шейки матки, состояние после операции, экстирпации матки с придатками. После радиоволновой терапии получено осложнение, ожог культи шейки матки. Принимала чай гансин внутрь. Можно следующий? Вот пациентка 50 лет принимала чай консингнуты, местно вводились тампоны с сионом для тела солярис, три курса по 10 дней мы провели с перерывом 15 дней. И это привело к полному заживлению культиши, киматки и влагалища. Пациентка 26 лет, Уреомикоплазменный вагенит. вагинит, это инфекции. Применяла спринцевание раствора квартета солей эликсиром для полости рта в течение 15 дней. Внутрь оксин в течение одного месяца. Отмечает отрицательный контроль излеченности на инфекции в течение трех месяцев. И пациентка 28 лет, это как девочка у нас была с горнорылами, бактериальный вагиноз. применяла спринцевание раствором квартета солей, эликсиром для полости рта в течение 15 дней, 15 дней. Внутрь капсулы оксин в течение одного месяца. При контрольных исследованиях на протяжении трех месяцев инфекция не обнаружена. Затем, значит, нарушение менструальной функции. Мы проводили регуляцию женской половой сферы без гормонального медикаментозного лечения при помощи капсул фазы 9, оксина, нюсина, чая гансин и мытья головы шампунем. Также местно лосьон солярис на щитовидную железу и втирание в кожу головы лосьон для тела солярис и на низ живота. Местно тампоны с динамическим кремом и лосьем для тела. Примеры. А, правильно, правильно. Пациентка. Диагноз миома тела матки и нарушение менструальной функции. 45 лет женщина принимала препараты капсулы фаза 9, оксин, росин, внутрь и чай гансин. Местно тампоны с грязью и с лосьоном для тела солярий в течение одного года. Результат. Миома тела матки не сопровождается ростом. Другой пример. Пациентка 48 лет. Диагноз гиперплазия эндометрия и менометрорагии. Это обильные менструации. Принимала при менструациях токсин по одной пластинке в день, солевой раствор до пяти раз в сутки в течение нескольких циклов. И отмечает остановку маточных кровотечений ну, вообще на второй день терапии и дальнейшее снижение метророгии ну, в следующих менструациях. Пациентка 41 год, диагноз, перименопаузальный период, беспокоили приливы жара, нерегулярные менструации – Принимала фазу 9, гансин, ньюсин, квартет солей в диван в течение трех месяцев. Отмечается восстановление менструальной функции и полное отсутствие симптомов климакса. И еще я хочу рассказать про такую важную отрасль гинекологии это бесплодие. Бесплодие в нашем регионе стоит на втором месте по женским заболеваниям. Женщины прибегают часто к, экстра, к экстракорпоральному оплодотворению, но это как бы приводит с собой э, с, ну, сильно гормональную, сильную гормональную стимуляцию. Это э, получается при этом нарушение других функций организма, например, щитовидной железы, молочных желез. Это, конечно, неблагоприятно для организма, если проводится э, несколько раз. И часто получается, что женщины прибегают к нескольким ЭКО. Но здесь продукция доктор Нона у нас была принята. Применяли мы капсулы Ньюсин, чай Гансин, эликсир для полости рта, Оксин, фаза 9. Фаза 9 применялась для стимуляции овуляции, а капсулы Рафсин для роста эндометрия тампоны с грязью и лосьоном «Солярис» и ванны с квартетом «Солей». Вот примеры. Следующий. Примеры. Пациентка 27 лет. Вторичное бесплодие в течение двух лет. В анамнезе. Невынашивание беременности. Применяла местно тампоны с лосьоном для тела «Солярис» и внутрь капсулы фаза 3 в течение трех месяцев. И также в течение трех месяцев наступление беременности и роды в срок. Пациентка 28 лет. Сначала хочу нижний пример рассказать, а потом верхний, потому что у меня есть прекрасная фото ребеночка. Пациентка 28 лет, диагноз первичное бесплодие в течение 8 лет. Принимала фазу гриф, РАВСИН для роста эндометрии в течение 8 месяцев. Также место тампоны с грязью, населенным для тела солярис. И результат наступления беременности через один год роды в срок прекрасным ребенком. Пациентка 38 лет. Вторичное бесплодие в течение 8 лет. Применяла местное спринцевание внутрь эликсир для полости рта в течение 6 месяцев. Почему она применяла только эликсир? Ну, она смогла приобрести только его. И у нас э, замечательный реступ, результат наступления беременности через 6 месяцев. и ро, Роды в срок. И у нас есть фото ребеночка замечательного. Вот. Этот мальчик у нас дзюдоист и отличный. Вот. Терпение, положительный настрой и вера в соответствующее лечение помогла многим бесплодным парам стать родителями. Еще я хочу отметить применение капсул Емсин и Ньюсин при лечении психологических нарушений во время бесплодия. Это очень большой стресс для женщины. Дальше я представлю заболевание молочных желез, это тоже актуальная тема, так как это предраковое состояние. И также очень много онкологии молочных желез, она стоит на втором месте в России после, ну, после онкологии яичников. Проводили лечение фиброзно кистосной мастопатии, а также фиброденомы молочных желез при помощи лосьона для тела солярис, дезодоранта на подмышечные впадины и на область молочных желез, внутрь капсулы Юсин, Рафсин и фаза 9. Но я призываю женщин применять профилактику все-таки заболеваний молочных желез с этими же препаратами. Вот у меня примеры. Пациентка 37 лет. Диагноз – кистозная мастопатия молочных желез. Принимала капсулы Ньюсин, Оксин, местный лосьон для тела Солярис, дезодорант на области молочных желез и подмышечных падинок в течение 5 месяцев. У нее кисты было вначале, я не сказала. И на ультразвуковом исследовании после 5 месяцев отмечают уменьшение размеров кист молочных желез которые были 20 мм изначально, до 8 мм в диаметре. Уменьшение на 12 мм. За 5 месяцев это шикарный результат. Затем, значит, пациентка 50 лет. Диагноз виброзная мастопатия. Принимала капсулы Нюсин, Фазу-9, чай, гансин, Местно лосьон для тела Солярис и дезодорант на область молочных желез. Через год полное излечение от виброзной мастопатии по результатам УЗИ. Пациентка 40 лет, диагноз фиброзно кистозная мастопатия молочных желез, фиброденомы левой молочной железы, размером 5 мм в диаметре. Принимала капсулы Ньюсин, Равсин, Аксин, местный лосьон для тела Солярис, также и дезодорант на область молочных желез и подмышечные впадины в течение двух лет. Отмечается на УЗИ уменьшение размера фиброаденома на 5 мм в диаметре. В диаметре это тоже очень хороший результат, потому что фиброаденомы, которые больше 15 мм в диаметре, подлежат хирургическому лечению. А здесь у нас не пришлось прибегать к операции. Вот, затем, значит, хочу вам рассказать про Эндометриоз тела матки и миомы тела матки это доброкачественные опухоли женской половой сферы. Проводилась терапия миомы тела матки, эндометриоза тела матки, и опухоли яичников при помощи, капсул, несин, оксин, равсин, чай, гансин, тампонов местно с лосьоном солярис, ван с раствором квартетом солей. Отмечается уменьшение роста узлов миомы тела матки и абсолютное излечение от эндометриоза, а также опухолей яичников. Эндометриоз и миома тела матки считаются гормонально зависимым заболеванием. Эндометриоз тела матки это еще в патогенезе лежит воспалительное заболевание матки, а миом тела матки но еще нарушение обмена веществ. Поэтому такие капсулы, чай-гансин обязательно, обязательно должны быть в лечении. Еще, а, и капсулы не син, так как опухоли женской половой сферы, это в основном при стрессах, каких-то эмоциональных постоянных возбуждениях, напряжениях, поэтому нужно успокаивать организм. И вот такие у меня примеры. Пациентка 27 лет. Диагноз – эндометриоз тела матки и бесплодие первичное, сочетание с бесплодием. Прошла курс применения препаратов – оксин, гансин, фаза-3, юсин и солевые ванны. Крем солярис на молочные железы, низ живота, местно тампоны два раза в неделю в течение полугода. Результат – полное излечение от эндометриоза и наступление беременности в течение года. Второй пример. Пациентка 41 года. Миома тела матки. Хронический аднексид, киста яичника, нарушение менструальной функции. Принимала капсулы также Ньюсин, Рафсин, нанес живота и местно тампоны с лосьоном для тела солярия в течение трех месяцев. Отмечается уменьшение миоматозных узлов, ремиссия аднексита и рассасывание кисты яичника, восстановление менструальной функции. Еще у меня есть слайды с фотографиями. Развуковых исследований. Но. Пациентка также 46 лет. Диагноз миома тела матки, аденомиоз, гиперплазия эндометрия. В течение одного месяца принимала капсулы Ньесин, оксин, рафсин, местно-динамический крем на низ живота и тампоны с лосьоном для тела солярис через каждые три дня. Результат: уменьшение размеров узлов миомы и гиперплазии эндометрия. Еще я хочу рассказать: у меня последний есть такой результат. Женщина 46 лет, обратилась ко мне с бесплодием, она вышла только что замуж, мужу 55 лет, и они хотят ребенка. Ну, пока мы занимались ее лечением, обследованием, она принимала у меня капсулы, началась, мы начали с капсулы фаза 9, и тут у нее. Ну, она еще, знаете, ездила в клинику ИКО, потому что у нее была к тому же миома с узлом и с деформацией полости матки. Но ну, они, конечно, поставили диагноз, что бесплодие абсолютное и нарушение менструальной функции. Она обратилась ко мне, когда уже у нее было отсутствие менструации в течение трех месяцев. А тут она еще и забеременеть же хочет. Ну, мы начали лечиться, она мне доверилась усердно. Вот она начала принимать э, фазу 9. Два флакона пропила: ньюсин, рафсин, чай-гансин, и у нее восстановление менструальной функции. Ну, насчет бесплодия, я надеюсь, что мы решим эту проблему. Да, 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 да. Ну, и, ну, также равсин. И представляете, у нее в это время муж заболевает раком горла. И я ей говорю, ну, Таня, ну надо даже, мужа тоже надо лечить. Вот они вместе били юсин и равсин, чай-гансин. И муж все-таки прошел облучение, и у него положительный результат. У них совершенно его даже отправили домой. Не проводят ни химиотерапии, ни обучения. Вот. Но они теперь настроены на ребенка. Разреши. Андрологи разрешили ему рожать. Какой у нас результат? Я хочу сказать, что все-таки лечение продукции доктора Нона лечение детей и взрослых более короткие сроки, чем медикаментозная и гормональная терапия. И с результатами омоложения, оздоровления, поднятия иммунитета, отличного самочувствия, отличной формы. Это все мы достигли препаратами компании Доктор Ноны. Благодарны Доктор Ноне и Михаил Шнессон. Спасибо.